Всем привет, ребята, и сегодня мы проходим тавер. Тут такая секреточка попалась. Если я не допрыгну, то будет норм, потому что у меня, кстати, уже очень мало монеточек, потому что я все потратила на боксики. Давайте купим гравитацию и время. Спасибочки мне. Чтобы пройти, типа. Я очень плохо играю. Ребят, это что, бесплатно все? Что? Это бесплатно? Это бесплатно все. Ну это все. Да. Спасибочки. Кто это придумал? Скажите мне, пожалуйста. Ребят, я случайно взяла то есть вот эти, не помню, что я взяла. Ну ладно, пофигу. Так, повезло, это самая крутая секретка, мне кажется. И эти пружины же не навсегда, no way, да? Я это знаю. Давайте проходим. Ладно, пофигу. То, что я упала. Главное то, что я дошла до этой секреточки. Главное то, что она недалеко совсем. У меня осталось 63, вот эти монеточки, поэтому только не падать. Так. Я давно не снимала такие видео, не выкладывала в свой канал. Это очень крутая секреточка. Всем, кто не умеет проходить и дошел до нее, те просто изи пройдут. И еще и тут, смотрите, щит кто-то купил. Но это не я. Не знаю, к сожалению, это или к счастью. Я, в принципе, как-то не хочу. Это не я все же. Так они... нет! Это что за базука такая? Ладно. Да блин, ребят. Что со мной такое? Вообще, это так... А почему у меня эта пружинка? Куда она у меня? Я что-то ничего не понимаю, что это такое было. Проходим. Мы должны успеть, потому что я купила время. Да ё-моё! Так. Сегодня будет еще один ролик. Скины. Делаю скины для недонателей. Сейчас у меня донатерский скин. Эта сумочка стоит 30 евро. Не знаю, то, что можно было раньше получить в режиме Алло, но он закрылся. Кто ускорил? Какая тварь это сделала? Я ненавижу эту тварь. Я зачем покупала время? И вообще, зачем я прыжок купила? Потому что тут же такая секретка, и я потратила 130 монет. Надо было пружинку покупать. Тут еще пружинки. Ребят, давайте сделаем меня популярнее. Пожалуйста. Кому не сложно. Кто смотрит это видео, можете пролайкать мои... Это что такое? Мои остальные видео. Чтобы я была чуть популярнее. Потому что я буду скоро записывать свой клип, и чтобы мне его отлично записать, я купила кое-что. Это, я вам расскажу, это у нас, знаете, как это называется? Петличный микрофон я купила. Что мне делать теперь? Да. Оп. Ага, отлично. Ладно, подождем. Короче,
заходить, ребятки. Что, секреток нет? Кстати, это моя вторая секретка в жизни, в принципе. Это что, сложный уровень? Нет? Я не понимаю просто. Я еще не могу допрыгнуть. Я очень долго играла в Tower. Ну, в принципе, в Roblox. Скоро будет Икеа, потому что я уже не боюсь и свободно играю. Ну, только я ночью не играю там. Играю, но я бегаю по дому, ну, или если нету дома, то я просто не знаю, что делать. Давайте пойдем в про. У меня там чуть-чуть лучше получается. Ну, так. Щит и время. Как же везет, ребятки. И уровень такой легкий еще. Зачем? Щит. Кстати, мне на прыжок не хватает. Мне на пружинку только хватает. Я помню то самое время, когда мне тоже хватало только на пружинку. И у меня было 1000 монет. Я не сдержалась, все потратила. Ну, на боксике, соответственно. Ну, я купила боксик и щит. У меня есть второй канал. Ссылки на него не будет. Там чуть-чуть Икеа и Roblox. Ну, весь Roblox. Такс. Я надеюсь, что у меня будет 1000 подписчиков. Я очень этого хочу. Поскорее. Кстати, мой друг, у него залетело видео на 39 000 просмотров. Это даже больше, чем у меня было. И он мне сказал: ты лохушка. Я, которая ему помогала всегда, это все, давала советы, как попасть, рекомендации. Да, вот так вот, ребят. Пишите опять мне. У меня уже уровень 4, прикольно. Ой, я случайно, ну ладно. Чего с интернетом? Тудумс, тудудумс, тудудумс. Ну ладно, ребята, всем пока.